Что включил? В подоконник дождь стучит, ветер чем-то хлопает, время то стремглав летит, то бежит, то топает. Нас от детства унесет к жизни горизонтом, что сулит и что несет. Знать бы это что-то. Знать бы, где свернуть с дороги, мимо счастья не пройти, чтоб не покалечить ноги и любовь свою найти. Знать бы, где упасть придется, там соломку постелить. Знать бы нам, где тонко рвется, чтоб беды не натворить. Выбирать пути прямые, мудро дни свои исчислять, чтобы горы золотые на песок не променять. Жаль, что будущее скрыто. Долг век наш или мал, всех, пожалуй, ждет корыто, то, что Пушкин написал. В суете вся жизнь проходит, под себя добро гребет, но туда, куда уходит, ничего не заберет. В чем же жизни смысл таится? Как умом к нему прийти? Нужно с Богом примириться и покой душевный